И весь сериал снят такими кадрами, такими ракурсами, как будто бы действительно наши женщины — это сирены. То есть и саундтрек подходящий, и цвета, и вот эта боке на заднем фоне, и близкая съемка лиц и глаз. Этот прием, кстати, в сторителлинге называется фейскам. У меня есть классное видео про 15 приемов из фильмов, которые вы тоже можете взять на вооружение в своих видео. Весь сериал как бы задается вопросом, а кто же здесь настоящие сирены? Напишите как раз в комментариях, как вы думаете, кто из 3 главных героинь.